Учні шкіл Компанівського району відтепер не мерзнутимуть на уроках. На альтернативні види опалення переведено 5 тамтешніх навчальних закладів. Реконструювати котельні під альтернативні види палива почали ще влітку. Тепер тут радіють гарячим батареям. За словами експертів, нова система опалення допоможе заощадити близько 50% коштів, адже пілети дешевші і безпечні для екології. работает в данный момент на брикете, который изготавливается просто из соломы, который раньше просто запахвали или сжигали на полях. Раньше стали газовые котлы. Газ в данное время довольно-таки дорогое удовольствие, тем более покупается он за границей. Сейчас эти котлы работают на топливе, мало того, что на украинском, они работают на кировоградском топливе. Котлы старые и школы отапливались очень плохо. В школах было очень холодно. Уже пятая котельная запущена. Это большой успех для того, что в свое время мы закладывали в программу вместе с Сергеем Николаевичем Ладиным.